Патрон в патрон и погнал. Вот, все. И на Давай, Давай, Да, за четыре дня, первый день мы проходим всю статическую стрельбу и занимаемся кровомогой. Что такое кровомога? Это рукопашный бой, но ну, не совсем то, что привыкли тут видеть под рукопашным боем. Мы не учим кого-то бить там, или защищаться, мы учим выживать различные тактические упражнения для пехоты. Да, как... Потом, когда он увидел, насколько низок уровень подготовки тех, Вот что, например? Ну даже по стрельбе, по физической подготовке, по разминке утренней, намного все превосходит того, что нам давали раньше. Курс. И мы понимаем, что то, что было, уставы советской армии 17-34 года, они уже не работают. Поэтому э, мы начали искать, кто нас может подготовить согласно западным, ну, европейским, скажем так, стандартам. Американская школа, израильская школа, те страны, которые участвуют в военных конфликтах, которые могут нам помочь. уже проходили обучение с этими ребятами, поэтому... Э, скажем так польза от этого есть мы уже не пишем. Да. это же как вы как э, прикордонный спецназ типа того ну, да, ничего ну, не типа того а так оно и есть прикордонный спецназ так, так можно да. не, не да. Да. но наши цели и задачи, да абсолютно мы mm -hmm. мобильная группа в случае нарушения границ или mm -hmm. каких-то нестандартных ситуаций мы mm -hmm. очень мобильны, у нас хороший транспорт а как вы попали вот сюда вот у вас армия была до того это же все таки элитно вот именно сюда попасть ну во-первых у меня нормальная физика подготовка, я здоров, это раз. Во Вторых, я высоко это два. А, в третьих, почему именно сюда попал? А, когда ребята выходили из Крыма, когда ребята выходили из Крыма, когда их они пограничники. когда нас знают командование, когда мы вместе с ними выезжали на полигон и тренировались, поэтому было естественно. Спасибо, я повезла. А как вас, вот, Валентин, э, чистый знаком, а вы как вас. Друзья, журналисты, э, сколько вы времени собираетесь тут находиться? Сколько можно? Я, я могу... Я, я могу... Я, я не надо жуть я еще. Я, я Микки. В... Микро, в... встроить... а, ну, видно, расходит. Микки расходы.

Побежали! Давай, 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 через... Да, я, я на работе, Саша, на выезде, не могу говорить. Все, давай потом. Кушай, не кусала ячейку. Так и что? Так он не может я уже все чешусь. следующая пара, Следующая пара. Стреляет, все, не стреляли, Ставая Патрон, везде патроник везде не досылал. Уже здесь, только. Делай... Делай... Вот. Ну, а мы сюда вы, прибежали, когда мы везде, когда да, сюда да. прибежали, перезарядили да. и пошли. Поняли? O que é que eu acho que é

О, Все готовы? Давай! Давай, давай! Погнали! Быстрее, быстрее, быстрее! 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 Давай, давай, давай! Стоп! Быстрее, бросай! На колено! Скидывай! Сразу стреляй, сразу! Сторону? Сразу! Сразу! Проверка оружия. Да, а? что, инструктор просил. Так, давайте, ребята, Да, любят. эту самую. Балаклаву. Пока не снимаем. Что нам нужно сейчас сделать? Сейчас мы вчера мы с вами сделали, стирались из круга и делали коридор. Наша задача как бы потренировать, то есть отработать, так, что мы видим что-то еще, что происходит. То есть, он добегает на вас и делает то же самое, что делал перед этим первый чем. -то. Да, в идеале. в идеале. вам надо выставить сразу двоих на одну Да, выставить его в цепочку, чтобы подготовиться к подящему, убегать не убегать, убегать, убегать.

Одевайте пока жилет. Следующий сразу одевает тот же жилет, чтобы не, на... чтобы не было большого перерыва.

Давай, пошел! Давай, ну дай Стоп! Ребята, те, кто работает с шинами, представьтесь А что? Андрей и Давид Давайте вы работайте с шинами Она уже Сейчас обойдитесь с сейчас Андрей работать с Окей? A A Пошел! пожалуйста! Коленями, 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 коленями. Локти, локти! Закрой глаза! свой я бы пошел! Да, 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 Локтями! Да, да. Давай пошел! Да, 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 да. Давай работай! работай. Да. Да. Степ, давай.

Колени колени колени, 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 колени! Давай, лоб, вот, колени! Гулеш! Гулеш! вот, Гулеш! инструктор нормально вписался, и сразу Гулеш! следующий, Гулеш! Гулеш! так. Вот Гулеш! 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 вот. На него может полететь также и второй, и третий, и четвертый, и пятый, и десятый То есть там должен быть, это называется, тудельное зрение То есть снижаем, снижаем э, влияние тудельного зрения Сейчас будем снижать После этого вернуться в строй и продолжать, в смысле вернуться туда, где ты был mm -hmm. И продолжать работать После этого я говорю, скажем, палатки, одно отжимать Машина 2 миллионы. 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 Машина Та сонсож байна уу?